Ситуация случилась, ехал по неровностям, по камням, и вот такой вот страшный звук появился. Приоткрутилась, я не знаю почему, приоткрутилась гайка амортизатора. Сейчас возьмем ключик на 19. И идет, закручивается очень легко так. Все, притянули. Все, качаю автомобиль. Звуков нет. Не знаю почему. Такая ситуация случилась. Думал, конечно, что это уже шаровая. Приподнимал автомобиль. То есть все проверял. Оказалась вот такая вот ситуация, ребят. Неприятная.